Добрый день, у нас сегодня очередной ПИТ 20 вольт Макс на 1,5 ампер часов. Номер я здесь заклеил клиента. Давайте его разберем, посмотрим. Камера шатается, уж извините. Для этого сперва мы сделаем замер по массе. Масса аккумулятора 328 грамм. Если вдруг будем перебирать, то будет чем сравнить. Теперь давайте замерим внутреннее сопротивление до разбора. Так не видно. Вот так. Ноль. Ничего нет. Значит, надо разбирать. Давайте будем разбирать. Здесь пытались припаять, но, видать, что-то не получилось. Ну, я думаю, что тут надо полностью перебирать. Давайте проверим ячейки по отдельности. Каждая насколько. Прибор видно. Первая параллель. Она живая еще, 23 миллиома, 30 миллиом, разброс уже большой. Ту ячейку, которую поставили, 32, здесь 28,42, непонятно. Сейчас я прижмусь получше. Тут ржавчина 28, 30, казалось бы, все хорошо. Почему у нас не стартует? 17 вольт есть, но скорее всего здесь проблема в самой этой плате. Бывает, что она выгорает. Но на контактах ничего нет. На контактах ничего нет. У нас под эту плату есть доноры. Что здесь? Надо будет смотреть. Сейчас позвоним заказчику. Уточним, что будем делать. В общем, решили переделать этот аккумулятор. Хозяин дал добро на замену этих элементов. Эти элементы пойдут, скорее всего, на батарейки. Тут емкость 1500. Сейчас отпаяем плату. Посмотрим на саму. Получается, попробуем ее поднять. Если не получится, у нас есть тоже ПИТ, донор. Он с индикацией. И есть еще китайский аналог такой же, да, но тут проблема вся в том, что зарядка сбоку. Или высверливать, хотя тоже можно это сделать, поставить эту плату. Ну давайте разберем и померить надо, чтобы наша плата сюда подошла. Зачем-то отпаиваю. Думаю, что плата живет. Ну, не знаю. Сейчас все
все это посмотрим. Наша задача поставить на этот корпус эту плату. И она сюда не подходит. Не подходит. Потому что там контактная группа чуть другая. Сейчас мы с донора возьмем этот пластик. Попробуем. Термопасту посадили. Термопаста не высыхает. Сейчас сделаю паузу, пожалуйста. Сейчас ведем. На правильном пути, товарищи.
Мгм. Мгм.